Здравствуйте, обзор на технический фен марки Интертол. Получается маркировка DT2416. Максимальная мощность от 400 до 600 градусов. Напряжение 230 вольт. Получается мощность 2000 ватт. Два режима. Такая вот коробка. Хороший картон. Так, теперь сам фен. Так. Комплектация. Инструкция. На украинском языке. Гарантийный талон. Гарантия 12 месяцев. Так, сам фен. Сам фен довольно небольшой, компактный, удобный. В руке держится. Два режима. Сделано качественно. Евро вилка. Вот так вот. Длинный довольно шнур. Сделано довольно все качественно. И еще самое главное. В комплекте этого фена не идут насадки. Вот отдельно комплект насадок. Подходит для фенов DT2416, как у нас, и DT2420. Такая коробочка. Пакетик. В комплект входит 6 разных насадочек. Получится, точнее, 5 разных насадочек. Качественная довольно сталь. Сделано все красиво, аккуратно. Вот так вот. Ну, в общем, все. Подписывайтесь на канал. Ждите новые видео. Всем до свидания.